Привет, ребят! У меня такой рубрики еще практически не было. Вот хочу ее открыть. Называется «Деньги на ветер», да? То есть товар, за который мы зря заплатили деньги, который пойдет у нас в мусорку. Ну, значит, один из таких товаров — это гель-лак для ногтей, серебро. Я не могу вам его показать вот так вживую. Я приложу картинку, ребят, потому что он никак не выглядит. Он потек. На ногтях он был, ну, держался, конечно, все-таки он через лампу. Но где-то, знаете, наверное, день на третий он уже начал, у меня вот тут сколы появились на ногтях. В общем, вообще ни о чем. Естественно, полетит в мусорку. Я приложу, что за лак, что здесь, ну, явно вы... Ну, так только я могу показать. Ну, вообще ни о чем. Вообще, деньги на ветер, честно слово. Вот это точно деньги на ветер. Далее. Далее вот будут у меня такие заколочки, очень красивые, веселые. Для дома прям само то. Да даже можно вот и на улицу вот заколоть, выйти, да. Под любой, смотрите, цвет одежды, под любой колор. Но, ребята, они у меня все одноразовые. Кто знает такие резинки, они все одноразовые. Вот это то, что в интернете показывают, что они как бы под паром, да, приобретают свой первоначальный вид, да. Но это все равно, все это одноразовое. Я не вижу, конечно, смысла, но, понимаете, волос сейчас очень слабый, да, сильно сыпется, и мне не хочется что-то прям сильно затягивать, и стричься я не хочу, ребят. Потому что стрижка — это не мое. Уже, как я показал, мой опыт, стрижка не мое. Ну, короче, все, тоже, ребят, конечно, я их выкидывать не буду, я буду ими пользоваться, ну, на несколько дней, мне кажется, пойдет, ребят. Дальше из этой же серии, я имею в виду из заколок. Я когда-то давно показывала вам обзор покупок. Я говорила, что покупала вот такие заколки. Вот вы видите, как они уже выглядят. Зубчики, ребят, ломаются вообще со скоростью. Вот видите, все. Но я сейчас заказала такие же, только железные, они идут ко мне. Вот. Ну, удобные, мне нравится где-то заколоть волос по бокам, где-то я закалываю, ребят, челку, вот, потому что челка мне не нравится, когда она мне на глаза. Ну, это имеется в виду дома, конечно, на даче. Ну, мне удобно, мне нравится. Вот такое. Но вы знаете, 300 тенге одна штука, они, конечно, стоят своих денег. Эти, ребят, я не помню, почем покупала. Вот, а лак я укажу сумму. Так, далее. Далее, это вот я недавно вам показывала обзор своих покупок. Вот этот кушон. Много о нем говорить не буду, я сказала все там. Просто крем не мой. Я его чувствую на лице. Мне так кажется, что как будто бы маска. Хочется его убрать скорее с лица. Ну, я его, конечно, еще буду тестировать на улице зимой. Как он будет себя вести, не знаю. Может быть, я, конечно, ошибаюсь на его счет. Но не мое, ребят. Не мое. Так, далее. Ну, давайте я, наверное, закончу с волосами, да, и потом приступлю к косметике и ко всему остальному. Вот такие бигуди, ребят, я заказала. Ну, скорее всего, не ребята, девчонки, женщины, кто меня смотрит. Это прикорневой объем. Такие бигуди. Я сейчас попробую продемонстрировать. У меня есть шиньон. Вот, прикорневой объем. То есть
захватываешь вот так вот волос, да, здесь накручиваешь его вокруг и вот так закрепляешь. И вот тогда получается прикорневой объем. Все бы это хорошо, ребят, было. Но когда ты начинаешь движение, то есть вот я заколола и хожу по квартире, да, все вот эти штуки потихоньку вот так с меня съезжают. То есть получается еще к этой бигуди надо какую-то заколку, да, чтобы ее закалывать, чтобы она на волосах держалась. Может, она, конечно, объемы создает, но к ней еще дополнительно нужно какую-то еще заколку, чтобы ее заколоть, чтобы она на волосах, ребят, держалась. Ну, тоже деньги на ветер. А это, ребят, такой шиньончик я покупала, такой хвостик. Когда я светленькая блондинка была, такой хвостик покупала. Но это сейчас не в этой рубрике. Так. Ну, не знаю. Конечно, предлагать маме, она бигуди пользуется до сих пор. Ну, не знаю. Попробую, конечно. Тоже, знаете, выкидывать их. Я, конечно, цену укажу. Сейчас я не помню. Это я на Wildberries заказывала. Да, вот это, ребята, лак тоже на Wildberries. Кушон на Wildberries. Заколки где-то в магазинах я брала. Ну вот, это тоже у нас где-то в магазине в местном. Так, далее. Далее я как-то показывала в дачном влоге, что я покупала вот такие пробирки, да, на них даже написано пробирки, для специй. Ну, как я говорила, что сорока мне понравилось, я купила, их 5 штук у меня было, вот они вот так хорошо упакованы. Ребят, здесь плотное стекло, это не тонкое стекло, как медицинские пробирки, нет, стекло очень толстое, но пока я их не применила. Ну, считаю тоже, ну, раз я их не применила, они у меня лежат уже, наверное, пару месяцев, я тоже считаю деньги, ребят, на ветер. Ну, может быть, конечно, когда-то я их куда-то и применю, но пока лежат. Далее пойдет немного косметики. Вот такое чудо, как вы видите, у меня есть. Мне надо его закончить. Это гель для душа. Покупала я его в Заре. Аромат, конечно, приятный. Гель так себе, я скажу. Он не дешевый, ребят. Я его покупала 1000, наверное, за 6 тенге. Вот он со временем деформировался, как видите. То есть я на него, естественно, не нажимала, да, я только выдавливала за помпу, и он потихоньку деформировался сам по себе. Видите, что творится? Ну, что я скажу, но я больше такое, конечно, не куплю. Я это доиспользую, но покупать я его не буду, потому что у меня после него чешется кожа. Нету воспаления, нету каких-то высыпаний, нет, просто чешется кожа. Все я смываю, я женщина взрослая, вот, там то, что я плохо помылась, нет, все я смываю, все как положено, но все равно, ребят, я давала ему немножко паузу, я им, наверное, с месяц не пользовалась, потом снова, в общем, тот же эффект вернулся. Ну, допользоваться надо, потому что гель не дешевый, повторюсь. Но такая тоже деньги, ребят, на ветер. Вот такое масло корейское. Вы знаете, я его не поняла. Я бы не сказала, что оно прям снимает косметику на ура. Или что-то делает с кожей, то, что очищает там, или, ну, вы знаете, я не знаю. Косметика не дешевая, аромат никакой. То есть, кто не любит такие ароматизированные штуки, да, для лица, для кожи,
то это ваше. Ну, ни о чем, ребят. Совершенно не поняла этот продукт. Не поняла. Тоже, ребят, деньги на ветер. Не то, что я его не поняла, а просто я не поняла, что он сам делает с моей кожей. То есть то, что я его нанесла или не нанесла, то есть, ну, нет совершенно толку. Вот уже у меня здесь четверть использована. Но тоже ни о чем. Продолжаем. Дальше детокс гель скатка матовое совершенство Pure Harmony. Такая маска скатка. Ну, скатка, естественно, что, наверное, многие знают, да, ее наносишь, она высыхает, свое дело делает, и потом просто ее с кожи скатываешь. Ой, ребят, не пойму вообще, что это со мной происходит, с моей кожей. Маска это вообще на моей коже никак. Она, во-первых, не высыхала. Я ее наносила по инструкции, по аннотации. Все дело, как здесь указано. Она на мне не высыхала, она на мне не скатывалась. Я ее просто смывала. Потом она не смывалась, она оставляла у меня черные разводы на лице, что мне приходилось потом, вот честно, я не преувеличиваю, все это стирать мочалкой, потому что просто с мылом, просто руками все это не получалось. Я вам приложу фотографию, что со мной сделала эта маска. Но хорошо, что она не вызвала какой-то у меня, ну, какое-то раздражение или там высыпание. Нет, этого не было. Просто я такое чувство, что я нанесла грязь на лицо, которая, во-первых, там она не высохла, чтобы как маску снять, там, да, как скатать вот это вот. Ну, вы знаете, вообще, ну, ни о чем. Вот правда, я больше такую штуку никогда в жизни не куплю. Скатку мне интересно попробовать, потому что вообще скатку, ну, не эту, конечно, а вообще скатку. Говорят, очень хорошая штука для стареющей кожи. Очищение очень хорошее. Ну, возьму, но только не этой компании и не такую. Вообще ни о чем, ребят. Это точно у меня в мусорку полетит. Даже не буду заканчивать. И масло полетит в мусорку, и скатка это. Так, дальше. Крем для рук супер питательный с козьим молоком. Это я, ребят, брала в фикс прайсе. Ничего не могу сказать плохого про этот крем, ну и хорошего тоже. Ни о чем. Мне, во-первых, не понравился запах неприятный. В моем случае, я думала, может быть, у него срок годности истек, почему запах неприятный. Нет, вроде бы срок годности у него хороший, все. Ну, не знаю. Он не такой уж прям для моих рук питательный, да, и не так он прям питал мою кожу, чтобы руки были увлажненные. Нет, ребят, просто крем ни о чем, и аромат неприятный. Но это на мой счет, ребят. На вкус и цвет, как говорят товарищи, нет. Может, кому-то он и понравится. Шампунь, ребят, яркость цвета, 3 в 1. Шампунь, бальзам, ополаскиватель, интенсивный уход для окрашенных волос. Вот такой пантин. Вот, так как вы знаете, что у меня волосы крашеные, мне нужен шампунь именно для окрашенных волос. Тоже, ребята, непонятно, ни о чем. Во-первых, у меня после него очень чешется кожа головы. Все это промываю я, все тщательно. То есть тут как бы я слежу за всем за этим. Вот. Все равно после этого шампуня у меня чешется кожа головы. Ну, видимо, мне это не подходит. Надо тогда пробовать какой-то другой шампунь покупать. Потому что остальные шампуни, я заметила, они мне, мой этот цвет, они, ну, смывают. Поэтому мне нужен только для окрашенных. Вот еще одно, ребят, мое приобретение. Тот паст, что ли, называется. Такая вот штука.
Спросите, что это такое? А я вам расскажу. Это чтобы выдавливать пасту, но не своими ручками. Да, ребят, а вот этой машинкой. То есть берется тюб, вот сюда вставляется, вот видите, отверстие. Вот так. Ой. Вот так, ребят, вставляется туда паста. Берется щетка. Щетку вот так подставляете. Паста выдавливается и на щетку. И чистите зубы. Но я это увидела, конечно же, опять-таки повелась, ребят, на рекламу. Не поняла, как им вообще пользоваться. Ну, как я поняла, это поняла, да, что сюда тюбик вставляется, сюда щетка. Как она там выдавливается, я не знаю, ребят. В общем, тоже хотела облегчить себе рутину утреннюю, да, но не знаю, что-то я даже боюсь и Максима-то просить, чтобы он эту штуку как-то повесил, чтобы мы ее попытались протестировать, да, пользоваться ею. Ну, тоже ветер, деньги на ветер. Она недорогая, конечно, но я буду от нее избавляться, потому что, ну, я не поняла эту вещь, конечно. То есть в ход пойдут наши любимые ручки. Вот, ребята, еще сумка вот такая. Хотела вам показать ее. Огромная, мешком таким. Вот видите, моя рука, сумка. Это несколько лет назад мы куда-то с Максимом собирались ехать в другой город, и мне нужна была сумка такая, чтобы, знаете, всю свою носить с собой через плечо, чтобы она не мешала, не спадывала. И вы знаете, мы поехали в магазин, когда выбирала я себе сумку, я бы на нее не обратила внимания. Она, конечно, очень яркая, да, как видно ее. И тетка мне ее просто навязала. Вы знаете, это, конечно, я бы на свой вкус такую сумку не взяла. Она качественная, она классная. Я имею в виду, у нее фурнитура вся вот целая. Все, вот, ничего не протерлось, ничего с ней не стало. Внутри она хорошо сделана. Вот, знаете, даже до сих пор скотч даже здесь у меня налеплен. Все, у нее ни ниточек, ничего. Она очень качественно сделана. Но она мешок, понимаете, сумка мешок. Вообще не мое. Она очень яркая. Я считаю, летом с ней жарко ходить, да. Она, считайте, ну вот сколько она занимает, да, полтела. Ну жарко. Даже если ее надеть через плечо. Зимой, для зимы она очень яркая, опять-таки, да. То есть вообще вот, я считаю, вот это точно деньги на ветер, ребят. Ну, что поделаешь. Продать я ее не могу, она у меня лежит. Думаю, ну, может быть, я когда-то с ней подружусь, хотя навряд ли. Чем я старше становлюсь, тем такие вещи, конечно, для меня очень яркие. Ну, тоже, ребят, деньги на ветер. Ну, и последнее наше приобретение. Здесь, конечно, наполовину деньги на ветер. Максим заказал мне диск на мой день рождения, подарок сделал мне. Он прочитал, все, отзывы были хорошие, но читал, видимо, отзывы хорошие. И что с этим диском оказалось, что мы с ним делали, как он себя повел, смотрите дальше. Спасибо, что были со мной. Вот мой муж на мой день рождения решил подарить диск на 16 терабайт, чему я была безумно рада, так как инфы много и хотелось разгрузить комп. Итак, как мы снимаем ролики для нашего канала и некоторые видео сохраняем для семейного архива. Короче, для хранения места нужно много. И вот, Максим решился на такую покупку. Ну, примерно она ему обошлась $40.
Шла посылка, конечно же, долго. Вот вы видите один из влогов, где я ее распаковала. Мы показали его свойства, чему были очень рады. Но далее столкнулись с такими препятствиями, как форматирование этого диска. Оказалось, не так-то легко и быстро. Сначала отформатировали быстро, все было ок, и инфа на диске начала пропадать на глазах, вернее исчезать. Другие, например, видео при открытии возникала ошибка, ну и тому подобное. Нашли программу, которая форматирует. Форматирование осуществилось качественно, соответственно, размером диска было не быстро. Вот в одном из влогов Максим показывает эту программу, и форматирование прошло за 10 дней. И некоторая информация копировалась на диск и не исчезала, но некоторые видео также возникала при открытии ошибка, и нами было принято разобрать этот диск. И что мы там увидели, смотрите. Ну вот решили вскрыть, потому что не работает. Вообще было непонятно. Что-то намотано там, да, непонятно. Нет, этот. Клей какой-то. Я даже флешки не вижу, честно говоря. Вообще непонятно, да, что-то. Ну, однозначно это не то, что должно быть. А как тогда должно выглядеть? Так вот, пятак должен быть такой. Пятачок, да? Микросхема большая. Тут даже еще круче, чем. У нас еще лучше, да? У нас вот выглядит. Ты наравне поставь. Ну, по-моему, там все равно есть флешка. Просто они как-то по-хитрому сделали. Ну все уже, по-любому. Идет флешка. А не написано сколько байтов? А, вот флешка, да. И тут внутри вот он разобрал вот здесь. Лупу увеличить на телефон. Ну, на телефон можно. Я же снимаю. Ну, на камеру возьму. Можно я чуть-чуть покажу, потом тебе ты будешь смотреть.